Скорее всего, они будут говорить о заморозке на линии огня. Это не совсем тот сценарий, который, как говорится, для нас для нас актуален. На территории а, Курской области украинские войска находятся уже четвертый месяц. Так. Это позор, я еще раз... А, поговорил. это уже слышали. Андрей Владимирович, Владимир. мы, мы эти касается, про позор... Андрей Владимирович, я вас остановлюсь. Касается, вы второй раз повторяете слово позор. Тот, кто цели специальной военной операции сформулировал, тот их и может переформулировать. На російських телепомийках і досі не можуть дійти згоди, чи вигідний їм Дональд Трамп. Подехто заявляє про те, що новий американський президент швидко закінчить війну на умовах Росії. Ну а дехто, такі як Скабєєва, криком кричать, що немає для РФ жодного гарного американського президента. І сподіватися на Трампа велика наївність. Ми повинні ізбавитися від страхов. Ну, Тоді тобто, саме... Трамп соврав, коли обіцяв нефть в два рази дешевле. Он Uh, То как... есть он по первому пункту врать не может, потому что он хороший и порядочный человек? Нет, нет, нет. А по второму про нефть? Заврал. Э, я просто пытаюсь разобраться. Он будет стремиться. Что за русский у нас такой человек и характер, которому что бы ни происходило, он продолжает говорить, что он это Трампа. Я не вижу, просто да. сил нема, как мы любим всей страной Ольга, Трампа. я скажу, я не люблю Трампа. Так. Я не люблю ни Трампа, ни Харрис. Я ну говорил и хорошо. продолжаю говорить о том, что и те, и другие являются нашими врагами. Но только повестка сейчас поменяется. Те, кто рассказывал о том, что главное, почему мы боремся с ними, потому что они придут и сделают нас всеми трансгендерами, должны будут сменить пропаганду. Не будут нас сейчас делать трансгендерами, а Трамп будет действовать по-другому. Ему безразлично Украина, что касается снижения цен на нефть, это его интересует в одном качестве. Снижение цен на бензин. В Америке. Проблема Дональда Трампа для нас, ну как мне кажется, в том, что мы совершенно не знаем, как именно Трамп себя поведет. И в этом проблема. Мы знаем, как повела бы себя Камала Харрис. И в этом контексте ее предсказуемость, возможно, нам на руку. Что сейчас сделает этот гражданин США, одному Богу известно. І справді, як буде діяти Трамп, відомо тільки Трампу, але російські чорнороті вже свої хвости піджали. А тут ще журналісти Financial Таймс із посиланням на джерела написали, що Трампа, начебто, зацікавили деякі пункти мирного плану зеленського. Його. Администрация, его офис, как они это называют на Украине, сообщила публике о том, что план победы Зеленского был уже написан с расчетом на победу Дональда Трампа, то есть его визит в Пенсильванию на тот самый демократический завод с демократами. Это была игра. Зеленский знал, что победит Дональд Трамп, и в своем плане уже намекает Дональду на то, что украинские войска могут служить в Европе, а украинские недра могут стать оплатой для помощи США. Україна почала розробляти свої пропозиції влітку, щоб нав'язати свою точку зору, перш ніж Трамп зможе нав'язати свою, сказала людина, яка брала участь у плануванні. Підсумувало Financial Times. Союзники Києва в Європі та Сполучених Штатах Америки, враховуючи високопоставлених представників республіканської партії, давали поради про те, як найкраще сформулювати пропозиції, які Навпаки, простимулюють тісну співпрацю з Україною, а не припинять критично важливу допомогу. Financial Times вказує, що ідея була розроблена сенатором республіканцем Лінсі Гремом, який є союзником Трампа. Тому, як бачимо, підходи до Дональда ми шукаємо. Украина разрабатывает свой план победы для новой администрации Трампа, подчеркивая потенциальные деловые сделки, доступ к сырью и развертывание войск в попытке повлиять на известного своей транзакционной активностью избранного президента США. По словам людей, участвовавших в разработке нового плана, две конкретные идеи были подобраны специально под Дональда Трампа. Первая предусматривает замену некоторых американских войск, размещенных в Европе украинскими войсками после войны. Другая, впервые разработанная сенатором-республіканцем і союзником Трампа Гремом, предполагає розділення важніших природних ресурсів України з западними партнерами. Що ж стосується так званого мирного плану Трампа, то тут теж є цікавий момент. Якщо ж він і справді міститиме пункт про припинення вогню по лінії фронту, то чи погодиться на нього Росія? Адже, як ми знаємо, фронт вже і на їхній території. Не випадково Путін наказав відбити Курську область до дня інавгурації Трампа. Про це повідомляє видання «Зе Телеграф із посиланням на джерела в НАТО. Зокрема, британська розвідка зазначає, що Росія найближчими днями збільшить кількість атак. Головне завдання окупантів вибити українські сили з Курщини до 20 січня, а наше завдання не дати їм це зробити. Бо операція на Курщині справді має сильний ефект. Принайми, российские пропагандисты через це уже сварятся прямо в эфире. Андрей Владимирович, добавить а он проект, вранье. Я не понял. Ну, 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 вранье. Ну, ну, вранье ну, про ну, что? <свят> Значит, количество сил ВСУ в Курской области в настоящее время 21 тысяча человек. Вам откуда докладывают? Скажите. 21, 000, 21, 000, докладывают. 21 000 человек. человек. Напомню, что? что Министерство обороны Российской Федерации 6 августа Заявил о том, что на территорию Курской области вошли две бригады численностью 12 тысяч человек. Ну, с тех ну, больше уже... И потом, Сколько и потом уже? с тех пор мы запечатали границу. И что, мы да не было такого заявления. Вы сейчас, извините, извините, вы сейчас Попробуйте. врете, потому Я что, что регулярно вы. сообщалось о резервах, которые Украина они подтягивает шло. из СУМ вот и том, пытается их проводить на Курскую ну, Андрей Владимирович, ну давайте мы все-таки вот по поводу дезинформации не будем, да? Начинается слово тут же врет. Не будем. На территории а, области украинские войска находятся уже четвертый месяц. Так. Это позор, я еще раз а, это вы уже слышали. Андрей Владимирович, так, мы, мы этой фразой касается... про позор... Андрей Владимирович, я вас остановлю, извините, касается... вы второй Подождите. раз повторяете слово позор. Что... Вы сравниваете Подождите. это с действиями что... советских это войск. Область. Давайте мы не будем это сравнивать с Великой что Отечественной касается... войной. И дайте я договорю, почему не будем сравнивать. Во-первых, потому что и тогда, тогда в составе советской армии воевало 9 или 7-9 миллионов человек. Во-вторых, жертвы, которые несла в тот момент, советской армии и советский народ, были несопоставимы с жертвами во время специальной военной операции. Поэтому я вас очень прошу прекратить все эти сравнения и не использовать это слово «позор». Но потому что вы, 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 вы вранье цитируете. Андрей вы что-то, по-моему, это... Нет, я просто я... говорю о фактах. Вы цитируете Не хотите вообще как-то немножечко так... тональность свою избавить вчера... а? Вот так вот заткнули российского пропагандиста. А он, до речи, правду сказал про российское вранье. Тим часом в ефірі у Соловйова закривали рота іншому російському пропагандисту Карену Шахназарову. Бо він сказав, що Росії треба готуватися до рішень, які може ухвалити Трамп. Як я розумію, то що я слухав, приговорював віце-президент, -пре -віце віцпрезиденту, уже нині віцепрезидент да, річ про заморозки на лінії огня. Нейтральный статус Украины, об этом Венс говорил, я, во всяком случае, слышал, насколько это не совсем тот сценарий, который, как говорится, для нас для нас актуален. Но другой вопрос: как это может сказаться? Мы должны, видимо, предполагать, что наши союзники по БРИКС могут это как бы принять. И тогда в определенной степени у нас будет довольно сложная ситуация. Это поставит наше руководство перед дилеммой. Сказать, что мы не согласны, даже в условиях, если это, как говорится, негласное будет одобрение Китая, Индии. Или каким-то образом находить возможности выхода из этой ситуации. Потому что, я повторяю, скорее всего, они будут говорить о заморозке на линии огня, а не на возвращении, как у нас президент наш объявил, четырех территорий в административных границах. Вот это можно, может быть ситуация, которая, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться. Зі слів Шахназарова виявляється, російське керівництво буде в складній ситуації, бо ж заморозка торкнеться і втрати контролю над частиною Курської області. Але Путіну взагалі не варто з цього приводу хвилюватися, бо цілі СВО завжди можна переписати. Мені здається, обсуждає вероятне мирне сеглашення і яке-то регулювання треба тримати в голові дві максими: перше, ну і два принципи. Первый принцип это, что тот, кто цели специальной военной операции сформулировал, тот их и может переформулировать. Да? То есть цели специальной военной операции формулировала не та скамейка уважаемых господ, а российский президент. Соответственно, мы понимаем, что свобода у него в этом вопросе есть. Второй э, тезис... Это вы так намекаете, что если на него надавить, то вот да. что-то переформулирует. Нет, нет, нет. Почему? Если он сочтет, что это отвечает интересам Российской Федерации, мы завтра услышим ага. другие формулировки. Потому да, что, -то что -то... вот это трактование, особенно переходящее в трактование Владимира Владимировича Путина, это уже вообще прекрасно. Особенно мне хотелось послушать ту скамейку о том, как Владимир Владимирович Путин будет трактовать допускание оккупации территории Курской области. Вот это я вообще очень интересно посмотрю на пересмотр. Да, это а может быть это быть прекрасно. Я, с Курской области начнем. А кто, я сейчас прямо вижу, как Верховный выходит и говорит, ну Курская область". ладно, Не, остаются. і скажайте слова пожар. Чому скажете говорить? слова? Ну ви взялись ск... трактувати Верховного, ви взяли Верховного припинити війну за 24 години. Планує не лише Дональд Трамп, лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини ХДС, а нині кандидат на посаду канцлера Фрідріх Мерц заявив, що готовий висунути Росії ультиматум, у разі якщо Путін не завершить війну протягом 24 годин. Мерц поставить Україні крилаті ракети Таурус і дасть дозвіл на нанесення ударів по території РФ. Від цієї заяви Соловйова і Скабєєву ну просто розірвало німецькі діти. Ви повинні бути щасливі. Ваші гроші підуть вору зеленському і нацистському країничин Швайний командичин. Я вишать голоси, що називається Тявкать в адрес Москви. Продовжають у німці. Вероятно, будущий канцлер Германии Фридрих Мерц снова заявил, что если он возглавит Кабмин после Шольца, то первым делом позвонит Путину и выдвинет ультиматум. Либо заборозка войны и вывод войск из Украины, либо крылатые ракеты «Таурус» начнут бить по Москве. Заявление, конечно, грозное, но разве что для заголовков в западной прессе. Я подивлюсь, про какие заголовки в западной прессе будет говорить Скабеева, когда эти ракеты и правда полетят по РФ. Бураниша про Таурусы она высловливалась вот так. Надо понимать, что это будут не красные, не бурые, не просто линии, а нечто гораздо большее. Эта ракета способна наносить удар в глубь территории Российской Федерации. Это выход конфликта на другую совсем стадию. На другую стадию. А вот эта, эта стадия, мы же ведь Заметьте, мы ведем реально сегодня специальную военную операцию. Не проходы там, через которые они там ездят, там, сказать, этот тоннель не разбомбили, ни мосты не разбомбили, ни, так сказать, средства поставки там не разбомбили. Это специальная военная операция. Можно сказать лише одно, что усі ваші червоні чи то бурі лінії невдовзі перетворяться на коричневые. Німецькі ракети Таурус здатні високоточно вражати цілі, розташовані на відстані до 500 кілометрів. Їхнє застосування може вивести з ладу тилові російські бази і логістику, знищити командні пункти і склади з боєприпасами. Взагалі, значна частина депутатів Бундестагу, як від влади, так і від опозиції, підтримують надання Україні Таурус. Але рішення за федеральним канцлером, поки за Олафом Шольцем. Але ж його скоро можуть змінити. 23 лютого в Німеччині ймовірно пройдуть позачергові федеральні вибори. Дострокові вибори знадобилися після того, як владна коаліція, яка складалася з трьох партій, розпалася. Історія з тим, як кандидат збирається дати Таурусу, вона, в общем, конечно, дуже інтересна своєї точки зрения, тому що вона своєї точки зрения міняє нічого. Тобто, це говорить о том, насколько абсолютний ноль в воєнному ділі очередний кандидат в канцлери. либо о том, что, в общем, надо на чем-то как-то пропиарить. А почему не влияет, если Потому там что все количество... не только передачи Таурус, но и разрешение Потому бить Потому что, что все количество ракет Таурус, которые есть у Германии, и даже если она отдаст все, она не способна поменять ситуацию на фронте от слова совсем. Да, это будут удары по нашим городам. Да, это будут жертвы. Но это не может изменить войны. То есть фактически он хочет передать оружие только для одного. Террор. Для того, чтобы террор да, убивали русских, на их территории. Но если повлияет, то только навредит самой Европе. Потому что, во-первых, Таурсы без американцев никуда не полетят, поскольку и разведданные, Наведение... и полетные задания ⁇ это уже американская разведка. Значит, применение Натовская, Таурсов это, в глубь российской территории будет означать прямое вовлечение, включение уже не только отдельно Германии или отдельно США, а блока НАТО в противостояние с Российской Федерацией. Сегодня они себя позиционируют как третью сторону, не участники конфликта. А тут прямое участие против России, это перчатка, это вызов. И очень серьезно э, нужно относиться к тому, как и чем ответит Россия. Поэтому повлиять-то повлияет, только в худшую сторону, и хуже это сделает Европе. Ось все эти заявы, что та или иная оружие никак не вплине на хід войны, мы чули неодноразово. Але потім, після гучних прильотів по складах чи аеродромах, пропагандистам доводилось брати свої слова назад. Конечно, ворусавкуржині Це винкори говорять, це вже всі говорять. есть поставка, соответственно, снарядов, идет активный вандизм, нет оставки а снарядов, происходит, соответственно, как бы замораживание Здесь ситуации. даже военкором быть не надо, чтобы понять, нет, я просто, что я с просто, оружием воевать легче, чем... Я, я просто напоминаю, что время было заявление... Когда по... поставили, стало попроще. Я просто напоминаю, что время было заявление то, что, как бы, соответственно, поставки со стороны американцев, составляющие на что влияет, такая же степень интенсивности идет, как бы это не совсем соответствует действительности. То есть надо понимать, что поставки вооружений, как и финансирование, влияет, ну, на... можно ошибаться, нельзя врать. То есть проблема заключается в следующем. То есть, первое, например, Отдельные виды вооружения влияют на этот конфликт. Нет. Хаймерс повлиял, Байрактар повлиял, Птуры повлияли на отдельных фазах, они повлияли. Ну, видите, мы как от Байрактаров дошли до вот этого. хаймерса мы вот, ударов по потому что они стране. все Потому что они все повлияли, потому что они все привели к тому... То есть, или потому что охотятся? мы не ответили жестко. Потому что, или потому что в свое время... Мы же намекнули про густонаселенные столицы в Европе. Но... Мы же не просто так это сказали. Напоминаю... Ну вот, спробуйте уже вдарить по столицам Европы. Подивимось потом, что от вас залишиться. А что касается Таурус, то их эффективность подтверждают даже некоторые российские эксперты. Это серьезное оружие с дальностью поражения до 500 километров. И самое главное, оно будет применяться в том числе для попыток атак против ключевых объектов российской транспортной железнодорожной и промышленной инфраструктуры, что серьезным образом требует уже сейчас анализа этой ситуации. Как цель ракета Тавра, она достаточно сложна для зенитно-ракетных систем и комплексов. Вне зависимости от типа радиолокатора обнаружить ее на предельно малых высотах удастся ну, на дальности от силы 618-16-18 километров, может быть даже и меньше, поскольку отражающая поверхность очень мала. Сразу же надо производить пуск ракеты, поскольку Таурос все-таки летит со скоростью 240-260 метров в секунду, немножко замешкаешься оплошаешь, а он уже и вышел из зоны поражения и поразил охраняемый объект. Поэтому сразу надо пускать ракету, встреча где-то будет ну, на дальности 10-11 километров. То есть задача, в принципе, решаемая. Но опять-таки, не следует забывать, что ракета Тауэрста – это ракета воздух-поверхность, то есть у нее есть носитель. Носитель самолет типа Су-24 на данном этапе. У самолета Су-24 есть аэродром базирования. Поэтому, наверное, все-таки надо формулировать Слідую задачу: наносить удари по аеродромам і местам стоянки яких То есть задача стоїть така: вывести из строя всю аеродромну Украины. України. Вивести из строя всю Україну. Це була б бы схема надежніш. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної ієни та довіряйте лише офіційним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.